Всем привет, с вами снова Жир ТВ, и сегодня будет очень короткий видосик на тему громкой работы цепи. Несколько раз замечал у человек 4, по-моему, даже, причем люди абсолютно разного уровня, от нублов до нормальных катальцев, при замене цепи ставят цепь не так, как надо. Вот здесь вот есть перегородочка у нас на заднем переключателе, вот, и цепь должна быть над, и эта перегородочка, вот с другого ракурса. А те люди собирают цепь, продевают следующим образом: через ролик, потом цепь проходит вот здесь, то есть под вот этой перегородкой, соответственно, она ложится на эту перегородку, цепь, натягивается вот этим нижним этим роликом, и получается цепь не вот так у нас идет, а под перегородкой, и плюс она еще вот так вот натягивается. И получается, когда человек крутит педаль, то получается такой шелест, достаточно громкий и характерный. Это свидетельствует о том, что цепь неправильно собрана, то есть установлена. Вот. Поэтому будьте внимательны, смотрите, как правильно или нет проложили цепь. Я, если признаться, первый раз, когда цепь менял, то также собрал неверно. Проделал вот здесь вот и вот так вот. Это еще было на тонком. Вот, ну там сразу стало понятно, когда педаль начал вращать, то что появился посторонний звук. Этого раньше не было. Вот. Так что смотрите и проверяйте после мастеров, а то некоторые мастера также могут сделать. Вот. Ну вот, в принципе, и все. Всем спасибо. Пока.